Свидетельство исчезнувших ремесел. На медном блюде олово следы. На шкаф когда-то я его забросил, достал и вспомнил темные ряды лудильщиков. Кислотный запах серный на задымленном рынке городском. Там патины, ажур и блеск неверный фальшивым подновляли серебром. И взглядами нас провожали люди, сжимая дохрущевские рубли. И солнце так сияло в этом блюде, когда с отцом мы по базару шли.